Увы, друзья, настало время о чем-то важном вам сказать. Перов хмельных мне тяжко бремя, решил я с пьянкой завязать. Довольно я вливал винище в свою пробу в кабаках, довольно изрыгалась пища всем собутыльникам на страх. Ну что хорошего быть пьяным, столбы фонарные сбивать, мотать удилищем поганым, мочой по стенам рисовать и, позабыв замкнуть ширинку, справляться у прохожих дам, хотят ли те на вечеринку зайти сегодня в полночь к вам. Ну то ли дело трезвый парень, танцует ловко, кофе пьет, всегда причесан и шикарен, не пукает и не блюет, за попку сходу не хватает, предельно с дамами учтив, и выдвигает свой штатив, когда лишь птичка вылетает. Итак, друзья, я пью за трезвость. Итак, я пью в последний раз за удаль пьяную и резвость, за наши оргии, за вас. Но что за счастье, подруги, стать утром с ясной головой и ослепительной подруге вдохнуть меж чресел огонь живой. Не то что вы с опухшей будкой таращитесь на белый свет и рядом со старухой жуткой вопите в ужасе: «Нет! Нет!» А ведь милей принцессы грезы она была для вас вчера. Вот ваша жизнь — обман и слезы, и вопли ужаса с утра.